это знаешь что, наверное? Он, наверное, идет куда-то, это как, типа, как трамвайчик. Да, как трамвайчик. Ага. Класс. Смотри, мы будем с тобой идти вот туда. Сейчас мы тут сядем что-нибудь с поезда, подкрепимся. И вот сюда. Папа! Смотри, какой там пляжик у меня. Смотри. И мы будем туда идти, и там город, весь город вот туда. Это мы как бы на сам вот это мыс, самый вот этот вот мысик, на пункт, он кажется, называется Депунт, вот этот самый последний, как так сказать, пункт, Депунт, самая последняя точка. Это выдаются так Нидерланды в море, Депунт, точка. Так, ну что, пошли посмотрим, что у них есть. Так, мы остановились выпити кави кавусь. Так, сейчас Илонки вышли. А, кстати, выходная сегодня могла приехать. Можно тоже приехать. Смотрите, в каком мы великолепном месте. Пьем кофеечек и Нинель чай. Будь за прекрасный день сегодняшний. А туда какой вид шикарный, смотрите. Это Флиссинген. Люди, Флиссинген очень великолепное место. Что говорить? Все, мы пьем чаечек. О, нашу еду несут. А и несут нашу. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Bedankt. Что у нас? Рыбка, картошечка. Вкуснейшую рыбку. Слышь, тут еще какой-то салат. Ну что, как? Вкусно? Солнышко, где ты? Выходи. Темнотища. Темнотища. Вышло солнышко. Давай с тобой снимемся на фоне. Смотри, как. Ну как, Нинель, Флиссинген? Как Флиссинген? Впечатлила? Ну это же мы еще только не дошли. Это мы только подход на пути. Классно,
Вот куда. Я слышу Макарена. Ты слышишь? Макарена. Что-то они гуляют, что-то празднуют во Флиссининге. Какое место здесь в 44-м. Высадились на таком подводном чамне. Мы гуляем вдоль набережной во Флиссининге. Так, у нас здесь такая мельничка. Мельничка должна ловить ветер с моря и молотить. Их все молотить. Вот, смотрите, это подводная лодка. Музеем. Музей Флиссининген, пожалуйста, такой подводный човен. Нина что-то пишет. Такой катер. Прибывает и пушки с пристани полят, кораблю пристать велят. Вот так они держали оборону здесь. Угу.